Крісло, що це все, ось я спомте, радійте, владику, там чище сета веснарі. Ісус, лен радійте, мія на шомте, куштуйте му, ниген чила мі помте, кивасни та єси поліпі, Ісус, Отця наша лемен бі. Юнит вірми, вірме пимуйце, Христа щете, Христе щеце все, без я спомте, радійте, владику, там чище сета веснарі. Özyenişiş yesi hücrede içi Lok miket muşarse югеден нічми Виден кодачила сласра Стави сряді тегереш вивка Югед вірне, вірне пемице Христа щете, Христа щоце все Без я спомте. Повесили экран назад, телевизор, чтобы можно было видеть слова со сцены, песни, слова, подсказка, да. Так что если кто-то... А мы уже в эфире, слава Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Все для того, чтобы Слово Божие всегда было перед глазами. Давид говорит, вот всегда перед моими глазами Божье Слово. Вот здесь оно, всегда перед. Там смотришь туда, Божье Слово видишь, отсюда туда смотришь, Слово Божье. Тебе преследует везде и всегда. И мы начнем со Слова Божьего с 28-го псалма. Сегодня 28 число ведь, да? Вот с 28-го псалма начнем, с псалма Давида. Этот псалом он написал после на праздник, на завершение праздника Кущей, когда поставляли такие летние праздники, когда ставили, палатки или что-то такое вне дома, чтобы вспомнить, что израильский народ когда-то шел по пустыне и жил в палатках, и чтобы они не забывали это. Праздник Кущи было. Представляете, праздник вспоминания, мы ходили по пустыне и жили в палатках. И вот псалом Давида. Читаю на ком языке, потом на русском. «Ена жвився олиш яс, кипадай ошкам Господли, ошкай нимадай Господес. Ошкай Господли шнимся, копырчилей Господли сыладмича вежаинин. Господь шеаще вавештин, джидлуна ен гымапте, Господь шеаще уна вавештин. Господь лан галашис вына, и Господь лан галашис йон. Господь лан галашис шиш пыраны суспуяс. Господь чегяла ливанса суспуяс. Слан галашиш вырживланы керасяс. Быте куканяс четчиштаны. Ливан да сирион керасяс сыркмуналаны. Быте том ошпияс четчишланы. Господь лан галашиш шис леджи чардби. Господь лан галашис вырживле офтаминин. Господь
пыркнитле кадес офтамин. Господь ленгелашис, шиш вайшены кырьяс, сыленгелашиш, кушмены пуяс, слен крамын ставны с гора ашуаланы, ошкам сылы. Господь ыджидале става свилин, Господь кутас ыксавны немяс чыж, Господь четас аслас войтырлы вын, Господь буршиас ащес войтырсы лынь лунен. Аминь. Вот так что вот лыддедлемели. И в новом русском переводе Псалом Давида. Хвалите Господа, о Божьи сыны, хвалите Господа за славу Его и мощь. Хвалите славное имя Господне, поклонитесь Господу в красоте Его святости. Голос Господень над водами, грохочет Бог славы, Господь грохочет над могучими водами. Голос Господа полон мощи, голос Господа величествен, голос Господа кедры сокрушает. Господь сокрушает кедры Ливана. Он велит Ливану скакать, подобно теленку, Сириону, подобно молодому дикому быку. Голос Господа высекает молнии, голос Господа потрясает пустыню, Господь потрясает пустыню Кадес. Голос Господа гнет дубы, и нагим оставляет лес. В его храме все восклицают «Слава!». Господь восседал над потопом, Господь восседает, как царь вовеки, Господь дает силу своему народу, Господь благословляет свой народ миром. Аминь. Вот удивительное псалом. Мы явно понимаем, что здесь Давид описывает разные природные катаклизмы, да, то, что бывает. И он говорит, достаточно даже голоса Господа, и все это будет. Голос Божий, и вот все это приходит в движение. Гром, голос Господа. Не бойся, это голос Господа. Потоп, не бойся, это Господь. Там деревья повалились по Сыктывкару, береза туда, тополь сюда. Не бойся, голос Господа прозвучал. Но к кому он обращается? Здесь он в русском переводе сказано «Божьи сыны». В коме переводе сказано «Ена жив Саул исчез». Что за такие Божьи сыны? Ена жив Саул исчез. К кому он обращается и почему? Да. Скорее всего, когда в Писании мы встречаем вот это выражение «Божьи сыны», явно это обращение не к небесным жителям, а к людям, но не ко всем. Во времена Давида Божьими сынами называли людей, облеченных властью, разной властью, цари, судьи, священники. То есть у кого есть какая-то власть, мужья. То есть если у тебя есть власть, то всякая власть от кого? От Бога. И вот они говорят, если ты обладаешь какой-то властью, ты Божий сын. Но, говорит, ты Божий сын, у тебя есть власть, но знай, над тобой есть власть Божья. Просто голос Божий прозвучит, и все начнет двигаться. И ты ничего не сделаешь этому, не противопоставишь свою власть, какая бы она ни была, будь ты царь, будь ты первосвященник, будь ты еще какой-то чиновник, облеченный какой-то властью. То есть Божий, Он обращается к людям, облеченной властью. Знаете, достаточно голоса. Бог просто голос подаст, и все изменится. Не все в ваших руках. И это очень хорошо помнить всем нам, которые обладаем какой-то властью над кем-то, родителям, над детьми. Родители обладают властью? Определенной, да. Мужья обладают властью? Определенной, да. Жены, да. То есть вот люди, которые обладают определенной властью, или чиновники, либо же в то время в храме кто служил.
И Давид это знает, сам обладая огромной властью над страной. Он говорит, я знаю, друзья мои, мне достаточно голоса Божия, я хочу его слышать во всем. Молния сверкает не просто так, а чтобы я понял, надо мной есть власть Бога. Где-то я услышал, что в Ливане кедры вековые падают. Не просто так, а чтобы я помнил, надо мной есть власть Бога. Аминь. Простая история. Но Давид вот обращается к конкретным людям с таким напутствием. И Господь да благословит всех нас сегодня тоже об этом помнить. Не бояться. Как, кто это говорил? Ну, многие говорили. В деревне как это было? Гром и молния, бегом в подполье, голбаче, да, там что-то страшное строится. А Давид говорит, не надо, не бойся, но знай, кто-то наверху больше тебя и твоей власти. И сегодня мы также пришли к Богу, который обладает всей властью. И прежде всего властью над нашим разумом, над нашей душой, над нашим духом. Он владеет нами. Мы Его, как говорили еще древние писатели. Мы Его. Мы народ Его. И мы знаем, кому принадлежим, и кто обладает всей полнотой власти. И мы приходим к Нему сегодня и говорим, Господь, мы вот здесь. Ты знаешь нас от начала и до конца. Знаешь наши мысли, знаешь наши внутренние переживания, борения, все что угодно, искушения, соблазны. Господь, мы приходим к Тебе и говорим, помоги нам, управь нами, дай нам мудрость, дай нам понимание. Мы приходим и говорим, Господь, Ты властвуешь над моим телом, правь моим телом, если оно больное где-то. Боже мой, Ты обладаешь властью изменять течение жизни, изменять мой организм, восстанавливать его. Это только Ты. И Ты этого желаешь по своей великой милости. Мы приходим к тому, который обладает всей полнотой власти. И Он напоминает нам сегодня вот этим дождем. Этот дождь не мы вызвали, а Он решил дать наконец-то нам дождь, который мы все ждали долго. Аминь. Отец наш Небесный, спасибо Тебе, что Ты верховный правитель, властвуешь над всем, Господь. Все Ты создал, все подчинено Тебе. И Ты, Господь, знаешь, как управить нами. И мы, Боже мой, говорим Тебе, да будет во всем Твоя воля. Ты управляй, Господь. Мы сознаем, Боже мой, что очень часто мы не справляемся даже сами с собой, а хотим управлять другими людьми. Но мы сами собой часто не можем управлять своими чувствами, эмоциями, переживаниями, стремлениями. И мы, Господь, приходим к Тебе и говорим, помоги нам, Господь, держаться доброго, направлять свои мысли, устремления к тому, что по сердцу Твоему, по воле Твоей, во имя Иисуса. Спасибо Тебе, Господь, что этого Ты очень желаешь и дал нам Духа, который помогает нам, который дает нам силы, который дает нам возможность вовремя останавливаться в гневе нашем, в каком-то раздражении, чтобы мы остановились, и Ты, Господь, помогаешь нам. Ты даешь нам возможность остановиться, переосмыслить обстоятельства, наше поведение. Спасибо Тебе за это, Господь. Я благодарю Тебя за это. И спасибо Тебе, Господь, что Ты действительно изменил нашу судьбу, нашу жизнь. Пришел в нашу жизнь и предложил лучшее, нежели мы имели. Ты предложил вечность, предложил, Господь, свободу, предложил победу над злом, над всяким непотребным поведением. Ты предложил нам свою силу, поделился с нами своей силой через Иисуса Христа и через Духа Святого. Благодарю Тебя за это. Господь, благослови нас сегодня здесь, пребывающих в храме и смотрящих, Господь, нас сегодня. Благослови, Боже мой, всегда осознавать, что Ты дал нам власть. Иисус, Ты так и сказал, Ты даешь нам власть. А эта власть от Тебя, и Ты поделился своей властью. Но чтобы мы никогда не забывали, что верховная
власть, верховная власть – это Ты, Господь, над всем. И мы преклоняемся пред Тобой, мы осознаем Твою власть и подчиняемся ей, Господь, с радостью. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аллилуйя! Господь да благословит сегодня наших прославителей. Сегодня у нас будут славить Гена и Иван. Господь да благословит вас. Сыграться и спеться во славу Господню. Аминь. Хорошо, мы начинаем. Мы начнем с гимнов, из сборника гимнов, песен. Хорошо? Отец наш Небесный, вот я и твои дети. И мы благодарим Тебя за эту честь и привилегию предстоять пред престолом Твоим, который есть место и освящение Твое, сердец наших, душ наших и тел наших, Господь. За эту привилегию возносить Тебе хвалу. Слава Тебе. И мы благодарны Тебе. И мы признаем Твою власть, силу и честь. И воспеваем Тебе. Благослови, душа моя, благослови Господа, и вся моя внутренность благослови. Благодари, душа моя, благодари Господа, и вся моя внутренность благодари. Радуйся, душа моя, радуйся, Господи, и вся моя внутренность радуйся. Благослови, душа моя, благослови Господа, и вся моя внутренность благослови. Благодари, душа моя, благодари Господа, и вся моя внутренность благодари. И вся моя внутренность благодари. Спасибо Тебе, Отец наш Небесный. 2 Коринфянам 5 глава, 14 стих говорит, что любовь Христова объемлет нас.
И это Его причина, что мы пришли сюда. По Его любви. По Его любви к нам. И мы благодарны Тебе. И мы прославляем Тебя. Скажи, ну что тебя сюда ведет? Ответь, ну что тебя сюда влечет? И почему твои глаза горят? Такой счастливый и открытый взгляд. Это любовь, Божья любовь. Она заполнит все. Это любовь, Божья любовь. Все в мире пройдет, кроме нее. Это любовь, Божья любовь. Она зальет все, заполнит все. Только любовь, Божья любовь. Все в мире пройдет, кроме нее. Еще все вместе, это любовь. Только любовь, но зальет все, заполнит все. Только любовь, Божья любовь. Все в мире пройдет, кроме нее. Я возвожу к Иисусу сердце взгляд. И знаю, мой Господь мне очень рад. В ответ с престола льется на меня вода живая, свет Его огня. Это любовь, Божья любовь. Она зальет все, заполнит все. Только любовь, Божья любовь. Все в мире пройдет, кроме нее. Все вместе, это любовь, Божья любовь. Она зальет все, заполнит все. Только любовь, Божья любовь. Все в мире пройдет, кроме нее. Скажи, ну что тебя сюда ведет? Ответь, ну что тебя сюда влечет? И почему твои глаза горят? Такой счастливый и открытый взгляд. Это любовь, Божья любовь. Она зальет все, заполнит все. Только любовь, Божья любовь. Все в мире пройдет, кроме нее. Это любовь, Божья любовь. Она зальет все, заполнит все. Только любовь, Божья любовь. Все в мире пройдет, кроме нее. Это любовь, Божья любовь. Она зальет все, заполнит все. Только любовь, Божья любовь. Все в мире пройдет, кроме нее. Это любовь. Только любовь, Божья любовь. Все в мире пройдет, кроме нее. Еще раз, это любовь. Заполнит все. Только любовь, Божья любовь. Все в мире пройдет, кроме нее. Я возвожу к Иисусу сердце взгляд. И знаю, мой Господь мне очень рад. В ответ престола льется на меня вода живая, свет Его огня. Это любовь. Она зальет все. Только любовь. Все в мире пройдет. Это любовь. Она зальет все, заполнит все. Только любовь, Божья любовь. Все в мире пройдет, кроме нее. Это любовь, Божья любовь. Она зальет все, заполнит все. Только любовь, Божья любовь. Все в мире пройдет, кроме нее. Все в мире пройдет, кроме нее. Прославляй Иисуса, прославляй. Прославляй Иисуса.
прошу. Прославляй Иисуса, прославляй. Прославляй Иисуса, прославляй. Прославляй Иисуса, прославляй. Прославляй Иисуса, прославляй. Он воскрес, Он воскрес, Он воскрес, и Он воскрес. Веков, да, Он воскрес, Он воскрес, живи и празднуй воскресенье Христа. Лай, лай, ла, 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 лай, лай, воскресенье Христа. Лай, лай, ла, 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 лай, лай, воскресенье Христа. Снова прославляй Иисуса, прославляй. Прославляй Иисуса, прославляй. Прославляй Иисуса, прославляй. Прославляй Иисуса, прославляй. Он воскрес, Он воскрес, и Он живет во веки веков. Да, Он воскрес, Он воскрес, живи и празднуй воскресенье Христа. Лай, лай, ла, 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 лай, лай, воскресенье Христа. Лай, лай, ла, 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 лай, лай, воскресенье Христа. Лай, лай, ла, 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 лай, лай, воскресенье Христа. Лай, лай, ла, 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 лай, лай, воскресенье Христа. Мы славим Тебя, воскресший Царь, превозносим Тебя. Мы величаем святое имя Твое. Написано, что Иоанн взглянул на престол, и там сидел Агнец. Кто-то подошел к нему и сказал: вот лев из колена Иудина. А когда он обернулся из него, и он увидел Агнца, он увидел смиренного и кроткого. Тот, который служит. Тот, который несет бремя. Тот, который любит. Тот, который исцеляет. Тот, который всегда протягивает руку помощи. Вот Агнец Божий победил. Кроткий и смиренный духом. Царь вечности. Мы благодарны Тебе. Мы благодарны Тебе. Мы благодарны Тебе. Мы благодарны Тебе за то, что Ты пришел в нашу жизнь однажды, когда мы отказывались от Тебя, когда кричали в небо, что Тебя нет, когда мы говорили, что Ты оставил нас, а Ты пришел, протянул руку и сказал: вот я, вот я. Спасибо Тебе, Иисус, что у нас нет ничего того, чтобы были достойны Твоей жизни. Но Твоя смерть удостоила нас. Твоя жертва. Благодарим Тебя, Иисус. Благодарим Тебя, Иисус. Благодарим Тебя, Иисус. Действительно,
удивительно кроток и смирен, превознесенный выше небес. Выше небес во всех народах имя Твое, Иисус. Любим Тебя. Любим Тебя, Иисус, той любовью, которую Ты излил в сердца наши. И она отзывается в душах наших, и мы говорим Тебя своими устами. Любим Тебя, люблю. Пред Твоим народом, пред Твоим престолом я люблю Тебя. Кроток и смирен. Кроток и смирен сердцем, люблю Тебя. Спасибо Тебе за Твою церковь, которую Ты установил здесь, за Твой народ, который верен Тебе, верен Твоей любви. Спасибо Тебе. Спасибо Тебе, Иисус. Спасибо Тебе. Спасибо Тебе, Иисус. Спасибо Тебе, мой Бог. Иисус, мое сердце переполнено. Я люблю Тебя, Ты чудесный. Иисус, Ты слаще всего. Ты мой Спаситель, моя жизнь, все для меня. Иисус, мое сердце переполнено. Я нашел Тебя, Ты чудесный. Иисус, Ты слаще всего. Ты мой Спаситель, моя жизнь, все для меня. О, Иисус, нашел я сокровище, что лучше золота. Иисус, я люблю Тебя, мой Бог и мой Господь. Иисус, нашел я сокровище, что лучше золота. Иисус, я люблю Тебя, мой Бог и мой Господь. Иисус, нашел я сокровище, что лучше золота. Иисус, я люблю Тебя, мой Бог и мой Господь. Благодарим Тебя за Твою верность нам, Иисус. Я хочу, чтобы каждый из вас повернулся к ближнему своему, посмотрел ему в глаза и сказал: спасибо за верность Твою. Спасибо Тебе за верность Твою Иисусу. Потому что если бы не Твоя верность, меня бы здесь не было. Если бы не Твое рвение любви к Иисусу, я бы не пришел сюда. Смотрите в глаза друг другу. Возьмите ближнего своего за руку. Не стесняйтесь сказать это. Потому что Его любовь только это дает нам возможность. И это ваша верность. Верность Ему.
спасает меня. Признайтесь друг другу. Твоя верность Иисусу спасает меня и дает силы мне приходить сюда, в церковь. Спасибо вам, драгоценные. Спасибо, драгоценные. Иисус, мы любим Тебя. Ой, я люблю Тебя, Иисус, больше жизни моей. Я люблю Тебя, Иисус, больше жизни моей. Я не знал, где ходил, я бродил во грехе. Я не знал, где свет, я бродил во тьме. Ты пришел, Иисус, постучал в мою жизнь. Ты пришел, Иисус, и открыл мне глаза. Я люблю Тебя, Иисус, больше жизни моей. Я люблю Тебя, Иисус, больше жизни моей. Я не знал, где ходил, я бродил во грехе. Я не знал, где свет, я бродил во тьме. Ты пришел, Иисус, постучал в мою жизнь. Ты пришел, Иисус, и открыл мне глаза. Я не знал, но Ты знал, что приду к Тебе я. Я не знал, но Ты знал, что найду свет я. Иисус, Иисус. Иисус. Руки к небу подниму, мое сердце распахну, и наполнятся уста хвалою. Жертву уст моих прими, будь со мною во все дни. Дух Святой, согрей меня любовью. Все вместе. Руки к небу подниму, мое сердце распахну, и наполнятся уста хвалою. Жертву уст моих прими, будь со мною во все дни. Дух Святой, согрей меня любовью. Еще раз. Руки к небу подниму, мое сердце распахну, и наполнятся уста хвалою. Жертву уст моих прими, будь со мною во все дни. Дух Святой, согрей меня любовью. Как Ты велик, как Ты велик, как Ты велик, Господь Бог Вседержитель. Как Ты велик, как Ты велик, как Ты велик, Господь Бог Вседержитель. Ты достоин всей хвалы, достоин славы всей. Ты один достоин, Иисус, Ты достоин всей хвалы, достоин славы всей. Ты один достоин, Иисус, Ты достоин всей хвалы, достоин славы всей. Ты один достоин. Превозносим Твое имя выше всех небесных звезд. Хвала Тебе, прославляем Твое имя.
наш Господь Иисус Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ты достоин, Иисус, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ты достоин, Иисус, аллилуйя. Руки к небу подниму, мое сердце распахну, и наполнятся уста хвалою. Все вместе. Жертву уст моих прими, будь со мною во все дни. Любовью руки к небу подниму, мое сердце распахну, и наполнятся уста хвалою. Жертву уст моих прими, будь со мною во все дни. Дух Святой, согрей меня любовью. Я хочу, чтобы мы сейчас помолчали все немножко. Дети тоже. Я хочу, чтобы каждый из вас сейчас, знаете, позвал его в сердце свое. Я не знаю, как вы его зовете. Кто-то зовет папа, кто-то зовет отче мой или отче наш. И я хочу, чтобы вы его услышали. И он всегда скажет: вот я. Если вы это услышали, то спросите его: кто ты? И он всегда ответит. И если вы это услышали, а он всегда скажет: я отец твой, то спросите его: кто я в твоем имени? И он ответит. И если вы это услышали, то возьмите это, поместите сюда и пойдем туда, где народ ждет. И исполним его волю, ту, которую он говорит: идите, научите мои народы. Нивы побелели. Нивы побелели. Он никогда не оставит без ответа тебя. Но он всегда первый зовет тебя. И если ты откликнулся на этот зов, знаете, то слово от начала веков, где он сказал: где ты? И если ты отозвался на этот звук: вот я, то это самое драгоценное, что мы имеем. Потому что без Него, без Его благодати мы бы это не сделали. Он всегда первый. Спасибо тебе, Иисус, что до сих пор звучит это слово. Где ты?
Ты даешь нам силу благодати, чтобы сказать, вот я. И когда мы к Тебе взываем, что когда мы спрашиваем Тебя, а Ты где? Ты говоришь, вот я, Бог Твой, Твой Отец. И Ты мой сын, Ты моя дочь. Благодарна Тебе. Знаете, правым прилично славословить. Правым прилично делать добро. Писание говорит. И правым прилично нести то, чем благословил нас Бог. Это тоже право. Для правых прилично нести жертву. Жертву своих уст. Жертву твоих сердец. И то, чем благословил нас Бог. И это радостно. Знаете, это радостно. И это прекрасно. Для праведника делай добро. Славить Его и нести жертву. Из того, что уделять из того, что дал нам Бог. А Он дал нам жизнь вечную. Как драгоценна милость Твоя, Боже, сыны человеческие в тени крыл Твоих покойны, насыщаются от тука дома Твоего, из потока сладостей Твоих Ты напояешь их. Как драгоценна милость Твоя, Боже, сыны человеческие в тени крыл Твоих покойны, насыщаются от тука дома Твоего, из потока сладостей Твоих Ты напояешь их. Ибо у Тебя источник жизни, во свете Твоем мы видим свет. Ибо у Тебя источник жизни, во свете Твоем мы видим свет. Как драгоценна милость Твоя, как драгоценна милость Твоя, Боже, сыны человеческие в тени крыл Твоих покойны, насыщаются от тука дома Твоего, из потока сладостей Твоих Ты напояешь их. Как драгоценна милость Твоя, Боже, сыны человеческие в тени крыл Твоих покойны, насыщаются от тука дома Твоего, из потоков сладостей Твоих Ты напояешь их. Ибо у Тебя источник жизни, во свете Твоем мы видим свет. Ибо у Тебя источник жизни, во свете Твоем мы видим свет. Как драгоценна милость Твоя, как драгоценна милость Твоя. Аллилуйя, Иисус, слава Тебе. Господь Бог наш, славим Тебя, благодарим, Господь. И хотим, Господь, нашу благодарность выразить и словами, и делами, Господь, и внутренними какими-то переживаниями. Мы благодарны Тебе, Господь, за то, что Ты действительно безгранично нас любишь, милуешь, Господь. Сказано, даже Ты любишь миловать. Это то, что присуще Тебе, Господь Бог наш.
Благодарим Тебя, Боже мой, что Ты благословляешь нас всем необходимым. Благословляешь, Господь, достатком, средствами, Господь, для того, чтобы мы могли жить, благословлять, быть благословенными, благословлять других, Господь. Благословляешь нас дарами земли, Господь, урожаем. Спасибо Тебе за это. Спасибо Тебе, Боже мой, что Ты всем благословил нас. И мы, Господь, хотим также выразить Тебе благодарность за все и отделять часть, Господь, для церкви Твоей, для царства Твоего, Господь, Бог мой, ради Тебя, ради Твоего имени, ради Твоих милостей. Тебе да будет слава за все, наш Небесный Отец, и Сын, и Дух Святой. Аминь. Дети, поднимаемся на сцену. Иисус любит нас, маленьких детей Сыктывкара. И мы любим Его, любим Иисуса Христа. Итак, кто себя считает детем? Вперед. Иисус любит нас, маленьких детей Сыктывкара. И мы любим Его, любим Иисуса Христа. Еще раз. Иисус любит нас, маленьких детей Сыктывкара. И мы любим Его, любим Иисуса Христа. Он нам солнце подарил, Он нам небо подарил, Он нам землю подарил, наш Иисус. Он нам подарил, Он нам небо подарил, Он нам землю подарил, наш Иисус. Он нам луну подарил, Он нам звезды подарил, Он нам мир весь подарил, наш Иисус. Он луну нам подарил, Он нам звезды подарил, Он нам мир весь подарил, наш Иисус. Иисус любит нас, маленьких детей Сыктывкара. И мы любим Его, любим Иисуса Христа. Иисус любит нас, маленьких детей Сыктывкара. И мы любим Его, любим Иисуса Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Но вам повезло быть детьми из Сыктывкара, да? Потому что песня только любит Иисус детей из Сыктывкара. Как нам повезло, что мы из Сыктывкара. Правда же? Что мы стали детьми из Сыктывкара. Ай-яй-яй-яй. Вот так вот такие откровения приходят. Что есть у кого для нашего Бога? Пожалуйста. Благо есть Господа, и песнь имени Твоему Всевышнему. Псалом 93, 91, 2. Да, Маш? Ибо Сын Человеческий пришел взыскать и спасти погибшие. Луки 19:10 и Матфея 18:11. У этого стиха 2 места. Угу, спасибо. Катя?
Молитесь о мире для Иерусалима, пусть будут благополучно любящие Тебя. Псалтырь 121:6. Спасибо. Арина? Благо есть славить Господа и петь имени Твоему Всевышний. Псалтирь 91:2. Молодцы. Слава Богу. Все? Отец наш Небесный, славим Тебя и благодарим, что мы из Сыктывкара. Спасибо Тебе, Господь, что даже в этом месте, и только в этом месте мы могли встретиться с Тобой, и Ты нас, Господь, здесь всех поджидал и благословил нас, наших детей, Господь. Благодарю Тебя, Боже мой, что вся земля наполнена Тобой, и в том числе Сыктывкар наполнен Твоей любовью, Твоим, Господь, Твоим милосердием ко всякому из нас, Твоим голосом, Господь, к нам. Благослови наших детей, благослови, Господь, Бог мой, сегодняшний день, пребывать здесь в храме Твоем во имя Иисуса. Аминь. Будьте благословенны. Скажите, у нас ведь учебный год начинается. Правда же? А у нас есть первоклашки? Кто первый раз в первый класс идет в этом году? Есть, нет? Давайте, кто первый раз идет в первый класс, выходите на сцену. Прославители, спасибо вам. Прекрасное прославление было. Господь да благословит Иван и Геннадий вас. Так, у нас Марк один в этом году, да? Ты за всех будешь отдуваться в этом году в школе. Слава Богу. Гавриил, а его нет. Тогда ты один за всех. Ну расскажи, как ты ждешь 1 сентября? Хорошо. Хорошо ждешь. Да, лето прошло хорошо. Мне нравится вот этот день, потому что это, во-первых, церковь, и это день, когда придут наши мальчики из Воркуты, Ты ждешь, папу. которые они поехали, в Воркуте была наша бабушка, и они поэтому. У них была рыбалка, приключения у нас тоже были. Я помню, что я был на батуте, мне понравилось лето. Молодец. Я узнал много. Так, молодец, молодец. Ты скажи, а в школе у тебя все есть? Костюмчик, рюкзак? Что там надо? Господи, я уже забыл. Что надо в школу? А тетрадки, ручки еще нужны? Линейки. Линейки. Все есть? Да. Ну и слава Богу. Да. Но мы что-то подарим Марку в честь этого дня удивительного. Вот, тебе рюкзачок идет. Слава Богу. Что-то там, наверное, есть для школы, да? Помолимся? Пускай все твои школьные годы были тебе в радость. А даже когда что-то будет не очень, то все равно Господь поможет тебе. Сам помолишься? Угу. Дорогой Небесный Отец, сделай так, чтобы все было хорошо. Спасибо за эту церковь, за все семьи. Сделай так, чтобы у всех семьи было хорошо. Спасибо, что у меня в 1 классе все было хорошо. Чтобы у меня были хорошие одноклассники. Чтобы я смог им рассказать о Боге. Спасибо за этот день, за то, что в этот день хороший. Спасибо за все, что мне мама купила. Сделай так, чтобы мы любили друг друга. Аминь. Аминь, аминь, аминь. Отец наш Небесный, спасибо Тебе, что наши дети могут учиться, могут идти в школу, получать знания, Господь. Это большое дело. И мы благословляем сейчас Марка. Господь, Бог мой, в этом году он идет в школу. Многое что изменится в его жизни. Много новых людей. Многие из них станут его друзьями. Кто-то станет просто приятелем, одноклассником. Но, Господь, дай ему со всеми
хорошие, добрые отношения во имя Иисуса Христа. И прежде всего с учителями, которые будут у него, много учителей. Благослови его, Господь, чтобы он полюбил учение, учиться полюбил во имя Иисуса. А ты ему поможешь во всем. Помогут ему и братья его старшие, которые уже все это проходят, и они знают, как помочь, каким словом поддержать Господь. Пускай он знает в школе, что у него есть старшие братья, которые всегда постоят за него. И еще, Господь, всегда напоминай ему, что ты с ним всегда. И ты его защитник, и ты его охрана во имя Иисуса Христа. Аминь. Будь благословен, Марик. Слава Богу за тебя. Ты уже совсем большой, в школу пошел. Молодец. Так, а молитвенные записки здесь уже, да? Помолитесь за выздоровление семьи Ладановых. Дорогой Небесный Отец, мы молимся за семью Ладановых, что бы там ни было, какая болезнь не приключилась. Во имя Иисуса Христа мы благословляем их исцелением Твоим, выздоровлением, Господь. Пошли им свое исцеление во имя Иисуса Христа, Господь. Прямо сейчас, пускай они переживают Твою близость, Твою силу и Твою власть над всякой болезнью. Аминь. Спасибо за Божью помощь и ваши молитвы за операцию. Слава Богу, все наилучшим образом. Теперь восстановление здоровья мужу. Цакова Татьяна с любовью ко всем. Аллилуйя. Господь Бог мой, спасибо Тебе, что Ты благословил и операциями, и восстановлением, Господь. И также, Боже мой, Ты дает нам веры, что Ты также благословишь и Анатолия здоровьем, силой, Господь, крепостью во имя Иисуса Христа. Благословляем семью Исаковых переживать в своей жизни, в своем теле Твое чудное влияние, Твое восстановление, Господь Бог наш. Аминь. Слава Тебе, Господь. Рома тоже идет в первый класс? Ой, Господь Бог мой, молимся и благословляем Рому нашего дорогого, который в Питере. В этом году пойдет первый класс также. Благослови его, Боже мой. Благослови его, чтобы у него было хорошее отношение к школе, чтобы ничего он не встретил в школе, чтобы как бы не понравилось или отвращало его от учебы. Благослови его, Господь Бог мой, чтобы он всегда шел с удовольствием в школу, получал знания и с радостью возвращался домой. Благослови его прекрасными одноклассниками, прекрасными учителями, Господь. Даже если что-то не будет получаться, какие-то отношения, Господь, дай ему, напомни ему, Дух Святой, что он всегда может обратиться к Тебе за помощью. И Ты явишь эту помощь по своей великой милости. Аминь. Аллилуйя. Садитесь, пожалуйста. О, еще же именинники у нас. Кто у нас именинники? Кто у нас поздравляет именинников? Пожалуйста, давайте. Так, Марина у нас, сестра, сегодня поздравляет, да? Аминь. С чем? У него 1 августа. Да, поздравляли его. Ну, никогда не лишний, конечно. Может быть, еще у кого-то был день рождения? Сколько лет тебе, Ярослав? Исполняется? Когда у тебя день рождения? То есть ты юбиляр у нас, да? Первый юбилей. Я помню, я сейчас расскажу про шоколадный тортик 10 лет, который в виде
был в виде ежика. Это было в 10 лет. Я помню, и ты тоже запомнишь этот день рождения. Правда же? Чего-то есть на сердце попросить у Бога? Или поблагодарить Его за эти 10 лет? Ты вообще доволен прошедшими 10 годами? То есть все хорошо? Ну и слава Богу. Также будь благодарен за все остальные десятилетия, а их будет у тебя много. Отец наш Небесный, спасибо Тебе за нашего Ярослава. Спасибо Тебе, что он празднует первое десятилетие, первый юбилей. И мы благодарим Тебя, Господь, что все эти годы Ты заботился о нем через его родителей, через его братьев и сестер, через его родных и близких, Господь. Ты, Боже мой, всегда слышишь молитвы их. Ты всегда, Господь, даешь им понимание, в чем нуждается Ярослав, как ему помочь. И Ты даешь Ярославу самому, Господь, Бог мой, понимание, что вокруг него очень много добрых людей. Очень много людей, которые желают ему только добра, желают помочь ему всегда, Господь. И пускай это никогда он не воспринимает как должное, пускай он всегда это воспринимает с благодарностью. Всякую помощь, всякое доброе пожелание во имя Иисуса Христа. И спасибо Тебе, что Ты трудишься и благословляешь Ярослава, даешь ему сердце, которое откликается на всякую доброту с благодарностью. Тебе да будет слава за все, наш Небесный Отец. Аминь. Господь благословит тебя, муж сильный. 10 лет это тебе... Ух ты, сильная рука. О, молодец. С Богом. Аллилуйя, садитесь, дорогие мои. Сегодня у нас последнее воскресенье августа уже. Представляете, как время бежит, лето закончилось, прекрасное лето закончилось или заканчивается. И мы сегодня будем совершать причастие и благодарить Бога за Иисуса Христа, что сегодня Он делит себя с нами, питает нас собой. И это великое дело для нас. И вот это причастие, оно почему-то, почему Господь заповедал нам причащаться? Он говорит, делайте это всегда. Когда вспоминаете обо мне, то и делайте это всегда. Думаю, в этом есть большая практическая помощь для нас, когда мы свой взгляд поворачиваем к Господу. Потому что чаще всего в жизни, 24 часа в сутки, мы на что-то обращаем внимание на другое. На людей, которые нас окружают, на обстоятельства, которые происходят, на самих себя. Да? И очень редко, хотя в Библии полно этого напоминания, и в церкви мы напоминаем, что апостол Павел говорит, смотрите наверх, на небеса, оторвите глаза свои от земли этой бренной, поднимите глаза. Куда на глаза? Куда? Просто на облака смотреть? Нет. Он призывает нас размышлять о Боге, о Христе, о том, что Он сделал для нас. Чтобы мы как-то свои мысли начали чуть-чуть направлять в другое русло. Это нам нужно. Поэтому он говорит, вот это совершайте. И когда мы совершаем причастие, это нам очень сильно помогает. Почему это так важно? Потому что очень много вещей в этом мире, что притыкает нас. Мы вот всегда притыкаемся. Когда наблюдаем за кем-то, либо какие-то вещи происходят, в отношении происходят. И вот это притыкание человека может настолько разочаровывать, что человек даже разочаровывается потом в самом Боге. Разочаровывается в церкви. Мы знаем много людей, которые были в церкви, потом ушли из церкви. Сейчас огромное количество людей, которые уходят в церковь. Почему? Если вот начнешь спрашивать, в чем причина? Бог тебе что-то сделал или нет? Нет. В основном люди назовут одну главную причину. Люди. Кто-то
меня обидел, кто-то что-то сказал, что-то не сделал или сделал. И самая главная причина разочарования в церкви, в Боге, это не очень хорошие отношения с кем-то. Самая главная причина. Но Бог это знает, и давно и знал, и предупреждал об этом. Смотрите, что Иисус Христос в 17 главе Луки с 1 стиха Он разговаривает с учениками. 17 глава Луки, читаю в синодальном переводе. Иисус сказал ученикам: невозможно не прийти соблазном. Если здесь бы точка была, что это такое соблазны? Что это такое, да? Что такое соблазны? Мы бы много рассуждали. Но дальше Иисус, Он как бы объясняет, как соблазны приходят. Но горе тому, через кого они приходят. То есть соблазны, поводы к тому, чтобы отвернуться от Бога, да, всегда приходят через людей. Горе тому, через кого они приходят. Они всегда приходят через людей. Соблазн сам по себе не ходит. У него нет ног, ни рук, ни рта, ничего. Всякий соблазн, всякий повод к греху всегда приходит через кого-то, через человека. И поэтому Христос так строго говорит. Но горе тому, через кого они приходят. Лучше было бы ему, вот этому человеку, через кого приходит соблазн, если бы мельничий жернов повесили ему на шею и бросили его в море, нежели чтобы он соблазнил одного из малых сих. Дальше он говорит: наблюдайте за собой. Вот представляете, да? Какая ответственность, оказывается. Я не только за себя несу ответ, а вообще несу ответ за то, что кто-то может приткнуться, соблазниться из-за меня. И он говорит: лучше бы тебе не родиться в таком случае. Представляешь, как ты будешь переживать за то, что ты кому-то стал соблазном? Наблюдайте за собой. И дальше он говорит, как приводить в порядок, когда что-то случилось. Может быть, ты кому-то стал соблазном, либо для тебя кто-то стал соблазном. Если же согрешит против тебя брат твой, выговори ему. Если покается, прости ему. Если 7 раз в день согрешит против тебя и 7 раз в день обратится и скажет: каюсь, прости ему. Господи Боже мой, 7 раз. Ну, 1 раз еще ладно. Но 7 раз в день. Смотрите реакцию апостолов. И сказали апостолы Господу: умножи в нас веру. Господи, умножь в нас веру в себя. Мы сможем. Это возможно, оказывается, простить 7 раз. Брату, который 7 раз согрешает против тебя и просит, и кается. 1 раз мы ему верим, 2 раз сомневаемся, 3 раз говорим: могила Горбатова исправит. 4 раз говорим: да ладно, что, раз приказали простить, хорошо, прощу. 5 раз уже, скрипя сердцем, прощаем. 7 раз просто уже говорим: да отвали, прощаем. Мы не верим ни брату, что он действительно кается, ни в себя не можем поверить, что мы можем 7 раз простить его. И апостолы поняли, о чем тут речь, и говорят: Господи, дай нам веру. Это нереально.
Как 7 раз простить? Я не поверю своему брату, который в 2 раза просит об одном тоже. Мы скажем, ты что, издеваешься? Я не верю, что он искренне просит, правда же? Я очень не верю, что я способен поверить ему и простить его искренне 7 раз. И апостолы, подумав, говорят, Господи, умножь нас веру. Это что-то невероятное. А Иисус говорит, соблазном невозможно не прийти. Невозможно. Как там в других переводах? Новым русским говорит, поводы для греха не могут не появиться. Повод всегда будет, чтобы соблазниться, чтобы начать куда-то как-то сомневаться во что-то, куда-то тебя тянет. Поводы всегда будут. И часто мы начинаем обвинять того человека, который стал этим поводом. И вот это очень важная штука. Соблазны, то есть повод соблазниться в своей вере, повод соблазниться в вере в людях. И говорим, да они все такие, да они лицемеры, да они неискренние. И вот очень часто люди начинают соблазняться, потому что не верят другим людям. И это происходит в церкви, среди верующих людей. Поэтому, Господи, умножь в нас веру. Господи, добавь нам веры. Говорим мы как бы. Нас не хватит. Но Иисус дальше Он ободряет, говорит, даже с горчичное зерно веру достаточно, чтобы великие дела совершать, а не только прощать человека. В Матфея Иисус говорит, подтверждает свои слова о том, что соблазны не могут не прийти. И когда он в 24 стихе, 24 главе, Матфея 24 главе рассказывает о последних временах, то одной из особенностей времен, он говорит такое, тогда соблазнятся многие, и друг друга будут предавать, и возненавидят друг друга. То есть, опять же, соблазн будет происходить через людей. И люди будут не в состоянии будут прощать. Не в состоянии будут просить прощения. Он говорит, это признаки последнего времени. Люди не в состоянии будут поверить, что люди могут искренне просить прощения. И люди не в состоянии будут поверить, что вот можно еще простить этого человека. Поэтому легче будет людям предавать друг друга, предать, чем простить. Легче людям будет убить человека, чем простить. Представляете? Насколько много нужно веры, чтобы простить, чтобы попросить прощения. Иногда это настолько невозможно с точки зрения человека в голове, что я лучше предам или убью этого человека, но я не могу прощать. У меня нет сил в этом. И это он говорит о последних временах. Он говорит, это вот такие вот, как катаклизмы какие-то огромные происходят. То же самое происходит в отношении людей. То есть эта проблема глобальная, и она только нарастает. Когда Иисус говорил с учениками, Он говорил, можешь 7 раз брат твой согрешит, 7 раз ты простишь его. Это оказалось трудно, но возможно.
А в последние времена, Иисус говорит, люди не смогут прощать. Людям будет проще предавать или убивать людей. В принципе, мы это и видим. Правда же? Вот это соблазнять, да, тогда соблазнятся многие. Вот я посмотрел в словаре, вот это слово, что оно значит, как его можно перевести еще по-другому, как другие переводы говорят. Новый русский говорит, тогда многие отвернутся от веры. Почему отвернутся? Потому что соблазнились. Много будет неверия. Многие будут разочарованы и отвернутся. И другие слова, которые можно это перевести. То есть люди соблазнятся, люди будут раздражительны, обижены, оскорблены чьим-то поведением. Я, например, смотрю на Василия Алексеевича, он спит. Я так оскорблен, я тут проповедую, он спит. Ни вовек его не прощу. Даже если 7 раз подойдет, лучше я его предам. Пускай его хорошенечко отлупят. Думаю я. Но это так, шутейно. А представляете, что значит соблазниться? Это быть на кого-то раздраженным. Но всегда есть причина. Чтобы быть обиженным, есть причина. Чтобы быть оскорбленным, есть причина. И человек, который обижен, говорит, да как же так? Конечно, я ошибся. Как это? Конечно, я имею право раздражаться, обижаться, быть раздраженным. Он же вот то делает. Ну и что? Почему у тебя есть право раздражаться? Что дальше ты будешь делать своим раздражением? Как далеко ты позволишь своему раздражению и обиде управлять тобой? Какой последний шаг ты сделаешь по отношению к этому человеку? Предашь, убьешь его? Что ты будешь делать с этим? Оправдывая то, что я же как бы имею повод обижаться и имею повод, у меня есть все права быть обиженным и оскорбленным и раздраженным. Вот этот человек меня раздражает. Ну дальше, что ты с этим будешь делать? Ты же не сможешь это просто забыть. Какой у тебя шаг последний будет? Библия говорит, будут предавать и убивать. Если ты на этом пути стоишь, остановись. Остановись, пока не поздно. И Господь говорит, какой, просто прости. Со твоей стороны, если к тебе просят простить. Вот через вот эти вещи, почему Господь, допустим, мы говорим, Господи, да удали эти все соблазны. Зачем эти люди вокруг меня, которые соблазняют меня? Вроде бы, Господь, убери. Для чего они есть? Вот эти вещи, вот эти поводы, которые мы видим, которые люди, которые дают повод мне раздражаться, для чего они? На прошлом воскресенье мы говорили, да, по поводу того, что Господь оставляет нам противников, чтобы сбалансировать нас, чтобы мы не возгордились. Для чего соблазны? Для чего вот люди, которые раздражают нас? Есть такие люди, которые раздражают нас? Есть, да? Особенно тот, который слева. Для чего? Ну, Господь, ну ты же мог бы убрать всех их. Я был бы один на этой земле. Я думаю, ответ один. Чтобы проверять насколько мы тверды в наших убеждениях, в нашей вере, насколько мы действительны в своей вере. Мы, когда хорошо и приятно, и вокруг нас прекрасные люди, мы провозглашаем такие мощные вещи. Господь во мне, я силен, все классно, я все знаю тайны, все откровения знаю. Потом заходит человек,
которого лучше бы я не видел. И Господь так и говорит, ну и где твои убеждения? И где твоя мощная вера? И где твои мощные откровения? Где они? Вот люди, которые становятся поводом для того, чтобы что-то во мне шевельнулось нехорошее, они есть и будут. И Христос сказал, не могут не быть в твоей жизни, чтобы ты убедился, насколько ты тверд в своих убеждениях, насколько это стало твоим, а не только то, что в твоей голове, мысли какие-то светлые, а то, что это твое, действительно твое, когда заходит человек, с которым у тебя неприятности, и у тебя что-то здесь происходит. Говоришь ли ты Богу, как апостолы, Господи, я нуждаюсь в Твоей вере, поверить еще раз, что этот человек не вредитель мой, это благословение мое. Я готов его простить в любой момент, как только он попросит прощения. Я его заранее прощаю внутри себя, но если он попросит у меня прощения, я ему это скажу, прощаю, брат, сестра. Это большой тест. И эти люди благословение с одной стороны, но другое дело, все зависит от того, как ты к ним, как я буду к ним относиться. Либо меня это приведет к тому, что я буду еще больше и больше утверждаться в той истине, что Господь дает силы мне прощать. И это возможно прощать. Либо я пойду по другой стороне, что этого человека нельзя простить, невозможно простить, его только надо искоренить из общества, чтобы он дальше был от меня. Вот и все. Когда брат твой 7 раз просит прощения, это не говорит о том, что в следующий день он не будет делать то же самое. Правда же? В следующий день то же самое он может делать. Но Господь не говорит о том брате, а Господь говорит о том брате, которому надо прощать. Он говорит, что ты будешь делать с таким братом? Ты можешь от него, конечно, отделаться, как Каин отделался от Авеля. Кирпичик всегда найдется. Но ты таким образом губишь себя. Но Иисус предлагает другой путь. И он очень важен. Вот сейчас это тотальная эпидемия. То, что Господь говорил об эпидемии, вот это эпидемия сейчас, когда люди ищут повода для своего праведного гнева, раздражения и обид. Оправдывают себя о том, что, ну, конечно же, другой человек же дал этот повод, стал соблазном для меня. И не ищут внутри себя возможности простить этого человека, а оправдывают свои ответные действия. Смотрите, в притчах еще. В притчах Соломон однажды написал такие слова. Притчи, 18 глава. В разных переводах разные стихи. Но в синодальном... Да, 19 стих. 19 стих. Значит, притча 18-19. Если обидишь друга, вернуть его будет труднее, чем завладеть городом с крепкими стенами. Ссоры разделяют людей, как ворота замка с крепкими запорами. Это не новость. Оскорбленный брат неприступнее крепкого города. Такие ссоры подобны засовам крепости. Еще древние люди заметили. Ссоры – страшная сила. Вот если ты позволил
вот после обида случилась, тебя прощают, но ты не прощаешь. Начинается вот эта ссора, разделение. Таким образом, между мной и братом, другом, да, в разных переводах, поднимается что? Огромная стена. Как стена города. А раньше-то стены города были ой-ой-ой какие. Там люди жили в этих стенах. Он говорит, это неприступная крепость. Если ты позволишь себе и дальше, и дальше, и дальше отдаляться и не разрешать прощением ссору, ты потеряешь его. Ты с каждым днем труднее добраться до твоего брата. Между вами крепость. Умные люди были раньше. Они понимали, что происходит между близкими людьми. Были близкие-близкие, а потом вдруг между ними непреодолимая стена. Что ты с ней будешь делать? Как ее будешь преодолевать? Как ты будешь ее рушить? И вот между нами часто эти стены возникают между людьми. И что мы делать будем? Что с этим делать? Люди, которые будут давать тебе повод рассердиться, обидеться, будут всегда. Так говорит Писание. Соблазном быть всегда. Соблазны приходят через людей. Такие люди будут всегда. Пункт номер 1. Люди, которые будут тебя давать повод тебе раздражаться, обижаться, будут всегда. Если ты думал, чтобы ты, придя в церковь, лишишь себя таких людей, просто тебя сегодня разочарую. Нет. Даже в церкви ты таких людей встретишь. Почему? Потому что такие люди очень нужны тебе. Почему? Чтобы ты всегда себя проверял, насколько твоя вера искренняя и настоящая, а не надувной шарик, который лопается при любом прикосновении к тебе неприятного человека. Поэтому эта истина, она никуда не денется. Соблазны будут? То есть то поводы тебе раздражаться, обижаться, ссориться будет? Будет. Как они приходят? Через конкретных людей. Они будут всегда в твоей жизни и будут сопровождать тебя. Скажи аллилуйя. Это будет. В твоей власти, что будет происходить между тобой и этим человеком? Либо ты построишь огромную стену, либо ты не позволишь этой стене вырасти между вами. Но это будет на твоей стороне и в твоей власти. В этом самом... Однажды мы помним историю про детей Давида. Дети Давида были... У него было много детей, они были разные, от разных жен, и происходили разные неприятные вещи. У него был сын Амнон, который, так случилось, полюбил сестру от другой жены своего отца. Ну, полюбил и полюбил, дело молодое. Все возможно решить, но договоритесь, как-то бы решили этот вопрос. Он пошел каким-то странным путем. Кто-то ему насоветовал, притворись больным, да скажи отцу, пускай Фомарь придет, да покормит мне, пирожки принесет. И я тогда, то есть, любовь зла. И он начал строить вот эти вот истории. Фомарь пришла, он в конечном итоге изнасиловал ее. Потом, когда он это сделал, он увидел, она сразу же стала ему противна. Он разрушил все отношения. Вот и Фомаре был брат. Его звали Авессалом. Когда он об этом услышал, Писание говорит, когда он услышал то, что сделал Амнон, его сводный брат, Авессалом не сказал ни слова. Но внутри он возненавидел Амнона. И он начал строить замки. Он начал строить возможность, планировать возможность отомстить.
созвал на праздник всех друзей, попросил отца, чтобы он также сказал всем братьям прийти туда. А своим подчиненным сказал, вот только Амнон пригубит вина, повеселеет, убейте его сразу. Он долгое время планировал, строил замок. У него не было никакой малейшей возможности и желания примиряться. Никакого. Если Христос говорит, если против тебя брат что-то имеет, иди и скажи ему об этом, то Авесолом, сказано, не сказал ни слова, но возненавидел Амнона. И в конечном итоге убил его. Как закончил жизнь Авесолом? Тоже погиб в молодом возрасте. Об этом говорит Иисус Христос. Страшное дело, когда кто-то дает повод кому-то. Это такой клубок начинает разматываться. Смерть за смертью, смерть за смертью, смерть за смертью. Ладно, это кто-то где-то, незнакомый тебе человек, где-то в соцсетях что-то написал, и ты сказал, да что с такие люди там пишут. Но когда это близкий человек, то это еще страшнее. Давид, о чьих сыновьях я сейчас говорил, пишет в 54-м псалме, в 13, 14, 15 стихах. 54-й псалом с 13 стиха. Если бы враг меня оскорблял, я перенес бы. Ну, действительно. Он на то и враг. Если бы ненавистник передо мной кичился, я бы мог от него укрыться. Но это же ты, мой равный, мой товарищ, мой близкий друг, с кем мы вели искренний, с кем вели мы искренний разговор и вместе ходили в Дом Божий с толпой богомольцев. У Давида был вопрос. У него тоже было очень много людей, соблазнов. Он говорит, ну ладно, это враги, на меня что-то говорят. С этим можно смириться. Ничего страшного там нет. Неприятели. Но когда ты мой брат, друг мой, мы вместе шли в храм, стояли в храме, говорили, слава тебе, Господь, спасибо тебе, Господь. Спасибо тебе за брата моего, который стоит здесь в храме. Спасибо тебе, что мы можем стоять. И вдруг этот человек становится поводом для того, чтобы ты заподозрил его в предательстве. Говорит, как это возможно? Как это перенести? И многие останавливаются на этом пункте в своей жизни. Они говорят, ну как это так? Я пришел в церковь, вроде бы все уже хорошо, думал, что здесь все святые ангелы. Но на тебе опять, как и в мире, удар в печень без предупреждения. Как это перенести? И многие дальше этого не могут. Они говорят, все. Все, оставьте меня, я пошел. Не трогайте меня, я ушел. Лучше жить в лесу со зверьми, чем с людьми. И уходят. Но есть ли ответ? Есть ли в Библии помощь нам, выхода из этой ситуации? Какой есть? Апостол Павел, 2 Коринфянам, 10 глава, с 3 стиха он говорит такие слова. Хотя мы живем в этом мире, мы не воюем, как этот мир воюет. А как мир воюет? Око за око, зуб за зуб. То есть симметричный ответ. Адекватный ответ, симметричный ответ. Ты мне, я тебе. На этом построена вся система мира. Да? Апостол Павел говорит, мы хотя живем в этом мире, в этой системе мира,
Мы не воюем так, как этот мир воюет. Мы сражаемся не обычным оружием, но оружием Бога, которое способно разрушить самые неприступные духовные твердыни. Мы опровергаем доводы, опрокидываем все надменно воздвигаемые препятствия против познания Бога. Мы берем в плен каждую мысль, чтобы сделать ее послушной Христу. Как это называется? Это называется асимметричный ответ. Нас выводят на то, чтобы раздражиться, обидеться. Апостолу Павлу было огромное количество возможностей обижаться и раздражаться и быть недовольным. Он говорил: Господи, Ты меня избавил от этого мира или я еще в этом мире? Бог ему говорит: конечно, избавил. Ты уже гражданин другого мира. Ты гражданин моего царства. Господи, как мне относиться к этому брату, с которым мы делили хлеб? Вместе делили кровь, возможно, вместе служили, и вот сейчас он предает меня. Что я должен сделать? Как я должен относиться к нему? Во мне поднимается мысль предать его анафеме, отругать его, выразить все свое недовольство им, отплатить ему той же монетой, что и он мне сделал. Это то, что в этот мир мне предлагает, и это совершенно нормальное явление. Бог говорит: у меня другой для тебя способ. Я даю тебе мою силу, мое оружие. Вот эта мысль, которая в тебе поднимается, ответить ему так же, симметрично. Я отвергаю. Эту мысль свою я пленяю в послушании Иисусу Христу. А что Иисус Христос сказал? Прости его себе самому. Правда? Мое возмущение поднялось, сейчас из ушей польется. Сейчас из глаз искры пойдут. Сейчас из моих уст польется. Господи, мне нужно Твое оружие. А какое Твое оружие? Как Господь обезоруживает? Каким оружием Господь обезоруживает врага? Одно у него оружие. Это любовь. Другого нету. Вот откуда это взять? Поэтому апостол Павел говорит, это не наши силы, это не наше вооружение. Это Божье вооружение, это Божья сила, это Божье ружье. Внутри самого себя сказать: Господи Боже мой, Ты сказал об этом. Вот этому соблазну должно было быть. И вот оно. Это не то, что я хотел, это не то, что он очень хотел. Но вот оно есть. И как я должен сейчас отреагировать на это? Я прошу тебя, как апостолы говорили, дай мне веры. Я прошу, дай мне любви. Я порабощаю свои мысли. Не мысли того человека. Как я могу поработить мысли чужого человека? Дай мне только волю, я сейчас всех порабощу. Но Господь говорит, свои мысли, вот которые поднимаются против того человека, ты их поставь в послушание Христу. А Христос говорит, отпусти, прости. Это для тебя благо. Аминь? Тяжело ведь. Вообще, поэтому апостолы, когда поразмыслили над этим, они поразмыслили и сказали, Господи, дай нам веру. Неужели мы сможем? Бог говорит, сможете. Потому что я вам даю это оружие. Соблазны будут всегда. Люди будут всегда с этими соблазнами. Это чем дальше, тем хуже и больше. Но в твоей власти
Либо ты будешь строить крепость вокруг себя и отделять себя от тех, которые тебя обижают, либо ты разрушишь эту крепость оружием Божьим, любовью к этому человеку, как к Божьему творению хотя бы. Хотя бы найди что-то, что ты можешь сказать: Господи, это Твое творение. Делает ли он намеренно или не намеренно, я не знаю. Но это Господь, то, что ты знаешь, и что в твоих руках. Иоанн, видимо, один из тех апостолов, который проник в эту тайну оружия Божьего. И он говорит, насколько сильна эта любовь. Насколько она сильна. Вот в 3 главе, с 13 стиха он говорит: братья, не удивляйтесь, если мир вас ненавидит. Он не говорит тоже об одиночках, которые соблазняют вас. Он говорит, мир вас ненавидит. Он дает соблазн тоже думать о мире. Фу, какой этот мир! Господи, уничтожи этот мир раз и навсегда. Иоанн настолько расширил, он понял секрет, о чем Иисус говорил. И он говорит, братья, не удивляйтесь, сестры тоже, церковь, не удивляйся, если мир вас ненавидит. Что это такое? Мир нас ненавидит. Наш ответ? Да пошли вы. Человеческий ответ. Ну и до свидания. Так ли продолжает речь свой Иоанн? Нет. Он говорит, не удивляйтесь, братья, если мир вас ненавидит. Ой, Господи, какая тема. Мы знаем, говорит апостол Иоанн, мы знаем, что мы уже перешли от смерти к жизни. Откуда? Потому что мы любим братьев. Тот, кто не любит, тот еще во власти смерти. Всякий, кто ненавидит своего брата, тот убийца. И вы знаете, что ни в каком убийце не может быть вечной жизни. Если мы отвечаем симметрично на ненависть ненавистью, он говорит, ладно, мир, так случится может между братьями. Если мы отвечаем той же монетой, он говорит, ну вы еще как бы не достигли никакой там вечной жизни. О чем? То есть он говорит, вот вы говорите, о, мы уже на небесах, слава Богу, с нами все классно. А потом раз, и кто-то говорит, ну, а ты забыл, что ты мне должен 100 рублей? Он говорит, да ты брат мне или не брат? Ну уже 100 рублей, я уже забыл, ты-то почему не забываешь? Почему я должен забыть? Ты мне должен 100 рублей, верни. Верни. И все. Я отошел и говорю, слушайте, а вот он какой злопамятный. Уже 3 года назад я его одолжил 100 рублей, а он еще, я уже забыл, что я у него одолжил, а он все еще помнит. Это брат или не брат? И все. И разрушилось единство. И за 100 рублей ты так ведешь себя. Верни, и все. Просто верни 100 рублей. Из-за какой-то мелочи могут разрушиться братские отношения в церкви. Из-за ерунды. Совершенно из-за ерунды. А ты говоришь тут, я знаю все тайны, я живу в такой милости и благодати Божией, что не подходи ко мне, все течет у меня тут елей. Из-за 100 рублей ты поссорился с братом своим. То есть Господь всегда дает нам возможность быть честными по отношению к себе, быть честными по отношению к Богу и друг к другу. Соблазны всегда будут.
Как мы с ними будем справляться? Иисус и апостолы дали один ответ. Прощай, люби. Мир будет тебя ненавидеть. Это не значит, что ты должен также ответить этому миру ненавистью. Брат может тебя предать. Это не значит, что ты то же самое должен сделать по отношению к нему. Соблазны будут всегда. А я-то думал, все позади, все предательства, все соблазны позади. Нет, они со мной. Они будут всегда. Они будут в церкви, они будут за церковью, они всегда будут. Но что-то Господь предлагает другое для решения этого вопроса. Вот если бы церковь слышала то, что говорит Иисус и апостолы, множество войн не случилось бы на земле. Если бы церковь слышала то, что говорит Иисус и апостолы, множество людей осталось бы в церкви. Но мы иногда не слышим. Очень часто не слышим, и мы отвечаем той же монетой. Как было в Ветхом Завете, зуб за зуб, глаз за глаз. То же самое продолжается сейчас. Но Господь говорит о том, что у него есть новое оружие. Если кто-то, он образно говорит, если кто-то ударил тебя по одной щеке, подставь другую. О чем это говорит? Он говорит, не отвечай так же. Не отвечай так же. Сделай все, чтобы обезоружить своего обидчика. Что ты для этого сделаешь? Пожелаешь ему удачи искренне, счастья искренне, проявишь к нему незлобливость, внутри себя простишь его, а когда он просит прощения, прощаешь его, не делая это одолжением. И ты спросишь, откуда силы? Апостол Павел говорит, наше оружие Божие, оттуда приходит нам эта сила. Мы можем сказать, Господь, вот сейчас вот это все поднимается во мне, пожалуйста, дай мне силы сейчас все мои мысли просто отречься от них и восстановить мой мир и спокойствие сейчас. А все вот то, что поднимается против этого брата, чтобы они были подвластны тебе. Это важно в нашей жизни. Потому что очень легко можно поддаться желанию ответить той же монетой. А соблазны всегда есть. Всегда есть. И как мы видим, то, что говорит Иисус о последних временах, это будет больше, больше и больше. Больше будет повода сказать, я прав, больше будет возможность сказать, а он так, и я так же. Но это так мир живет. В этом нет ничего удивительного. И в этом нет ничего, чему мы могли бы подражать. Итак, друзья мои, соблазны будут всегда. То есть повод рассердиться будет всегда. Повод проклясть кого-то будет всегда. Те, которые... И дальше это будет дальше. Вот смотрите. Скажу так. Дальше, вот что будет происходить? Мир будет больше и больше ненавидеть церковь. А что такое ненавидеть церковь? Это ненавидеть конкретно верующих людей. Да? Это будет происходить больше и больше. Здесь важно, как церковь, а то есть каждый конкретный человек будет отвечать на это неприятие. Это будет в разных формах ненависть проявляться. В унижениях, в отвержениях,
непринятиях, гонениях, в убийствах. Чтобы мы не жили в иллюзиях. Это будет. Это было всегда, а дальше больше. И вот здесь очень важно, чтобы для нас это не было как что-то, ой, а мы-то не думали, что так будет. Это будет. Иисус Христос об этом сказал. И вот здесь очень важно, чтобы мы были готовы к этому. Противление будет, соблазны будет, осознанные, неосознанные. Люди будут это сознательно делать, либо вот просто ведомые духом ненависти, духом преисподней, сами не понимают, ну что мне этот человек сделал? Но я не могу на него смотреть, потому что он верующий. Почему? Сам не понимает. Сам человек не понимает, почему он ненавидит. Только потому, что этот верующий. И он не может ответить. Он ничего мне плохого не сделал. Слова плохого не сделал, но я его видеть не могу. Почему? Он христианин. Он верит не так, как я. И это, дорогие мои, есть, а дальше еще больше будет. Но вопрос не в этом, а вопрос в том, как я на это все отреагирую. Что во мне будет происходить? Позволю ли я этим мыслям, которые восстают против Христа, завладеть мною? Либо наоборот, я эти мысли задавлю именем Христа и скажу: сидеть! И не дергаться. У меня есть другое оружие. Это важно, что я буду при этом делать. И дай Бог мне Духа Святого в тот момент, чтобы я вовремя остановился и сказал: Господи, это да, у меня плоть моя и мир подвигает меня на это, но я хочу воевать Твоим оружием. Дух Святой, дай мне эти силы, и Он даст. Писание говорит, уверяет нас, что в злый день Господь обязательно придет нам на помощь. Обязательно, Он утверждает в этом. Поэтому у меня есть эта смелость не бояться завтрашнего дня и не говорить: ох, я устаю или нет, а говорить: Господи, спасибо Тебе, когда наступит этот злый день, когда мне надо будет ответить тому соблазну на двух ногах, Ты поможешь мне по своей великой милости. Ты обязательно дашь мне силы ответить не оружием возмездия, а оружием любви к этому человеку. Аминь. Это очень важно знать. Не бояться то, что будет. Не потому, что там ничего не будет, а потому что у меня будет защита, у меня будет оружие Господне противостоять всякой неприятности, которая будет. Аминь. Спасибо апостолам, которые знали, что жизнь – это не малина, жизнь – это не то, что прогулка легкая, а это всегда встреча с соблазнами. Иисус об этом сказал, апостолы об этом сказали, чтобы мы не жили в иллюзиях, но четко смотрели, что происходит в нашем сердце. Владеем ли мы своими мыслями, или они владеют нами? Аминь. Достаточно на сегодня. Давайте встанем на ноги наши, поблагодарим Бога и дальше будем совершать причастие. Отец наш Небесный, я благодарю Тебя, что Ты заранее нас предупреждаешь. А Ты говоришь, кто предупрежден, тот вооружен. Кто знает, что будет, тот не боится этого. И Ты, Церковь, Господь, вооружаешь этим знанием и вооружаешь также силой, как отвечать на все вызовы, которые происходят в жизни, на все соблазны, на все поводы, чтобы раздражаться, обижаться и гневаться. Господь дал нам свое оружие, свою небесную любовь. Ты обезоруживаешь мир, ад, дьявола, Господь, своей любовью. Нет силы у ада противостоять Твоей любви. Спасибо Тебе, Господь, Бог мой, что Ты являешь эту любовь в отношении нас. Только мы даем соблазнов Тебе, Господь, чтобы Ты разгневался и уничтожил нас. А Ты так не поступаешь, а Ты продолжаешь любить нас.
И Ты умираешь за нас. Ты проливаешь за нас свою кровь. И Ты приходишь к нам, в наш мир. И Ты выводишь нас из тьмы в свет. Ты не отвечаешь нам той же монетой, которой мы отвечаем Тебе. Спасибо Тебе, Господь, что этот Дух Ты дал нам. Ты поделился с нами своим Духом, своим оружием, своей любовью. И дал нам, чтобы мы могли противостоять нашим мыслям, которые восстают против Тебя, против Твоей любви, против людей, против обстоятельств. Спасибо Тебе, Господь, за это. Мы не в одиночку боремся и сражаемся. Нет, мы вместе с Тобой идем против наших плотских помышлений. И мы всегда победители, если мы с Тобой. Спасибо Тебе за это, Господь. И спасибо Тебе, что Ты напоминаешь нам об этом. И готовишь нас, Господь, ко всем неприятностям, которые могут встретиться нам в этой жизни. Я благодарю Тебя, Господь, за это. И спасибо Тебе за слово. Спасибо Тебе, Господь, за апостолов, которые напоминают нам об этом. Сами пережили и говорят, не удивляйтесь, даже если весь мир против вас. Не один человек, а весь мир. И это не страшило апостолов, не страшило апостола Иоанна нисколько, потому что он знал о великом оружии, которое Ты дал ему, оружие любви. Благодарю Тебя за это, Господь наш Небесный. Благослови нас, как церковь, знать об этом. И Господь Бог мой, как Ты говоришь, наблюдайте за собой. Боже, дай мне вот это наблюдение за собой, чтобы я осознанно не стал ни для кого преткновением, не стал ни для кого соблазном. Боже, сохрани меня во имя Иисуса Христа. Молю Тебя и благодарю, что Ты всегда поможешь мне. Аминь. Аминь, аминь, аминь. Аллилуйя. Что у нас с прославлением? Аллилуйя. Когда они ели, Иисус взял хлеб, благословив, разломил его, дал своим ученикам со словами: «Возьмите, ешьте, это тело мое». Затем он взял чашу, поблагодарил за нее Бога и подал им со словами: «Пейте из нее все, это моя кровь завета, проливаемая за многих людей для прощения грехов. Говорю вам, что я уже не буду пить плода виноградного до того дня, когда я буду пить с вами новое вино в царстве моего Отца». Они спели и пошли на Елеонскую гору. Отец наш, спасибо Тебе за Христа, нашего Спасителя. Мы сегодня, Господь, Бог мой, хотим поднять взор нашего сердца, нашей души на крест. Хотим всеми мыслями взирать на Тебя, Иисус, который проливает за нас свою кровь, который отдает себя за меня, за всех нас. И этого достаточно, чтобы я был спасен, очищен, омыт, принят. Этого достаточно, чтобы я сегодня имел силу противостоять, Господь, всем соблазнам, которые приходят. Этого достаточно, чтобы смирять все мысли, которые восстают против Тебя, Господь, в моем сердце. Этого достаточно, чтобы являть Твою любовь, Господь, которую Ты явил на кресте ко всем нам, ко мне, каждому человеку. Хочу смотреть, Господь, на это. Хочу, Господь, не только мысленно, внутренне созерцать то спасение, которое Ты даровал мне на кресте. Я хочу, Господь, с церковью разделить Твой дар самого себя через дары, через вино и хлеб.
Но я не хочу это принимать как вино и хлеб. Я хочу, Господь, кушать это как кровь и тело, как Тебя, Господь. Помоги мне это сделать. Помоги мне верой принять это чудо Тебя, Господь. Для крепости моего духа, моей души, моего тела. Благослови, Господь, нас, как церковь, как одно тело, переживать сейчас Твое присутствие, Твое проникновение в нас. Мы тело Твое, Иисус. Дай нам это пережить. Во имя Иисуса Христа мы молим об этом. Благослови нас. Аминь. Любовь свою излил, мне спасение подарил. В Твоих объятиях нахожу я покой и мир. Как благодарить Тебя за все, что сделал для меня. Мое сердце отдаю я лишь Тебе. Спасибо, спасибо, Господь, спасибо, мой Господь Иисус. Спасибо, спасибо, Господь, спасибо, мой Господь Иисус. На кресте Ты жизнь отдал, за нас жертвою Ты стал, умерев жизнь вечную нам даровал. Благодаря Твоей крови могу к престолу я прийти, могу уверенно стоять я пред Тобой. Спасибо, спасибо, Господь, спасибо, мой Господь Иисус. Спасибо, спасибо, Господь, спасибо, мой Господь Иисус. Спасибо, мой Господь Иисус. Спасибо, мой Господь Иисус. Ты любовь свою излил, мне спасение подарил. В Твоих объятиях нахожу я покой и мир. Как благодарить Тебя за все, что сделал для меня. Мое сердце отдаю я лишь Тебе. Спасибо, спасибо, Господь, спасибо, мой Господь Иисус. Спасибо, спасибо, Господь, спасибо, мой Господь Иисус. Спасибо, мой Господь Иисус. Спасибо, мой Господь Иисус. Спасибо, мой Господь Иисус. Спасибо, мой Господь.
Аллилуйя, Господь, Бог наш, Отец наш, мы благодарны Тебе за Христа, Спасителя нашего. Мы точно знаем, у нас есть Спаситель, у нас есть Тот, который дарует нам жизнь. Мы точно знаем, нам не надо искать, не надо вопрошать, где Он. Мы знаем Тебя, Иисус, по имени. Ты наш Спаситель наших грехов, наших заблуждений, нашего непослушания. И Ты тот, кто даешь нам жизнь. Мы, Господь, сегодня, принимая этот хлеб, мы говорим, это тело Твое. Мы принимаем Твою жизнь, чтобы жить ей, двигаться ей, иметь надежду на вечность. Спасибо Тебе, Господь, что Ты всякий раз уверяешь нас, что это очень серьезно, что это не игра, это Ты действительно совершил спасение через крест. Мы, Господь, принимаем. И благодарим Тебя, Господь, Бог мой, что и сегодня мы можем исповедовать эту великую истину. И наш хлеб жизни, для жизни вечной. Спасибо Тебе за это. Аминь. Слава Тебе, Господь. Благослови этот хлеб, чтобы мы приняли его как тело Иисуса Христа, ломимое за нас, для нашего спасения. Спасибо Тебе, Иисус. И эти слова сказал Господь Иисус, когда еще не отдал себя на распятие. И мы сегодня это говорим, когда уже 2000 лет, как это произошло, но она имеет также свою силу и истинность. Спасибо Тебе за это, Иисус. Аллилуйя. Аллилуйя. Отец, спасибо Тебе за Иисуса, нашего Спасителя, Сына Твоего, который пришел, чтобы омыть нас, очистить нас и соделать нас новым творением, пригодным для вечности, пригодным для общения с Тобой. Спасибо Тебе, Иисус, что Ты это сделал и совершил то, что не подвластно было никому, кроме Тебя одного. И Ты это сделал. Дай нам, Господь, взирать сейчас на эту чашу и принимать ее как Твою кровь, Иисус, которая очищает меня, каждого из нас, от всякого греха. Я принимаю это с благодарностью. Спасибо Тебе, Иисус. Ты это сказал еще до своего пролития крови, и это было истиной. И мы сейчас провозглашаем это после 2000 лет. Это такая же истина. Спасибо Тебе за это. Аминь. Аллилуйя. Александр, пастор, пожалуйста, послужи народу. Аллилуйя.